Огромную касатку выбросило на берег, и она не смогла самостоятельно вернуться в воду. Когда казалось, что надежды уже нет, и касатке оставалось жить считанные часы, несчастное животное неожиданно заметил один из местных жителей. Это была обычная среда в Ньюпорт-Бич, штат Орегон. Солнце медленно поднималось над горизонтом, окрашивая небо в нежные оттенки розового и оранжевого. Океан был спокоен, волны лениво накатывали на песчаный берег. Джейк Томпсон, местный рыбак, первым заметил необычное волнение в воде недалеко от берега. Он прищурился, пытаясь разглядеть, что там происходит. Внезапно его глаза расширились от удивления. Это была стая касаток, медленно круживших неподалеку от берега. Джейк не просто заметил касаток. Он был настолько поражен их появлением, что уронил свою удочку на песок. Его руки дрожали от волнения, когда он пытался достать телефон из кармана. Сердце бешено колотилось, пока он снимал на камеру этих величественных существ. Новость о касатках быстро распространилась по городу. Люди начали собираться на пляже, чтобы увидеть этих удивительных морских обитателей. Среди них была Эмили Грин, местный морской биолог, которая с восхищением наблюдала за поведением касаток. Эмили объясняла собравшимся, что касатки, вероятно, охотятся в этом районе. Она рассказывала об их интеллекте, социальной структуре и важности для экосистемы океана. Люди слушали ее с неподдельным интересом, задавая вопросы и делясь своими впечатлениями. К вечеру касатки начали отплывать дальше в океан. Толпа на пляже постепенно редела. Люди расходились по домам, обсуждая увиденное. Никто не мог предположить, что следующее утро принесет совершенно неожиданный поворот событий. Ранним утром четверга Сара Джонсон, совершавшая утреннюю пробежку по пляжу, заметила нечто необычное на песке. Подойдя ближе, она с ужасом осознала, что это была огромная касатка, выброшенная на берег. Сначала Сара застыла от неожиданности, но затем взяла себя в руки и догадалась позвонить в службу спасения животных. В течение часа на пляже собралось несколько местных жителей, готовых помочь попавшему в беду животному. Касатка, которую позже назвали Оливер, была примерно 6 метров в длину и весила около 3 тонн. Она лежала неподвижно на песке, лишь изредка издавая тихие звуки, похожие на стоны. Первыми на место прибыли специалисты из местного центра морской жизни. Они быстро оценили ситуацию и начали действовать. Самым важным было сохранить кожу Оливера влажной, чтобы предотвратить обезвоживание и перегрев. Первые волонтеры, прибывшие на место, были настолько потрясены видом огромного животного на песке, что некоторые из них не могли сдержать слез. Волонтеры организовали цепочку людей от океана к Оливеру, передавая друг другу ведра с водой. Они постоянно поливали кожу касатки, стараясь защитить его от палящего солнца. Кто-то принес большие куски ткани, которые смачивали и накладывали на тело Оливера. Процесс обливания Оливера водой был очень утомительным. Люди работали до изнеможения, их руки болели от постоянного переноса ведер. Некоторые волонтеры натерли большие мозоли на руках, но отказывались прекращать работу. Тем временем специалисты связались с ближайшим океанариумом и ветеринарной клиникой, специализирующейся на морских млекопитающих. Они запросили дополнительное оборудование и экспертную помощь. Новость о выброшенном на берег животном быстро распространилась по всему городу. Люди продолжали приезжать, чтобы помочь. Среди них был Майк Андерсон, опытный дайвер и спасатель морских животных. Майк предложил использовать надувные понтоны, чтобы попытаться сдвинуть Оливера обратно в воду. Однако эта идея была отвергнута из-за риска серьезно травмировать животное. Другой волонтер, Лиза Браун, предложила вызвать вертолет, чтобы поднять касатку и переместить ее в воду. Но эксперты объяснили, что этот метод слишком опасен для животного такого размера. К полудню на пляже собралось уже более 100 человек. Местные рестораны привезли еду и воду для волонтеров. Полиция организовала оцепление, чтобы защитить Оливера от слишком любопытных зрителей. Ветеринары регулярно проверяли состояние Оливера. Они измеряли его температуру, следили за дыханием и сердцебиением.
Несмотря на стресс, состояние касатки оставалось стабильным, что вселяло надежду на успешное спасение. Когда температура Оливера начала опасно повышаться, среди спасателей возникла паника. Люди начали кричать, требуя больше воды, больше льда, больше всего, что могло бы помочь. Воздух был наполнен тревогой и страхом. Эксперты обсуждали различные варианты спасения. Они рассматривали возможность использования экскаватора, чтобы вырыть канал от Оливера к океану. Однако люди опасались, что вибрации и шум могут еще больше напугать без того испуганное животное, а сам канал не будет достаточно глубоким для спасения животного. Кто-то предложил использовать специальные сани, чтобы перетащить Оливера по песку, но и эта идея была отвергнута из-за риска повреждения нежной кожи касатки. Время шло, и все понимали, что каждая минута на суше уменьшает шансы Оливера на выживание. Волонтеры работали, не покладая рук, постоянно поливая животное водой и защищая его от солнца с помощью больших кусков ткани. Через пару часов прибыла команда морских биологов. Они привезли специальное оборудование для мониторинга состояния касатки и более эффективные способы поддержания ее гидратации. Наступил вечер, но работа не прекращалась. Волонтеры работали посменно, обеспечивая постоянный уход за Оливером. В итоге специалисты пришли к выводу, что единственный реальный шанс спасти Оливера – это дождаться приближающегося прилива и попытаться вытолкнуть его обратно в океан. Все с нетерпением ждали наступления высокой воды. Ожидание прилива казалось бесконечным. Каждая минута растягивалась в часы для измученных волонтеров. Люди постоянно смотрели на часы и на океан, молясь, чтобы вода пришла быстрее. К счастью, прогноз погоды был благоприятным. Вскоре ожидался сильный прилив. Это дало команде спасателей время подготовиться. Были доставлены длинные брезентовые полотна, которые планировалось подстелить под Оливера. Это должно было облегчить процесс перемещения касатки к воде и уменьшить риск травм. Когда начали подводить брезент под Оливера, возникла опасная ситуация. Животное внезапно дернулось, чуть не придавив одного из спасателей. Все замерли в ужасе, но, к счастью, никто не пострадал. Как только брезент был на месте, десятки людей выстроились вдоль него. По команде они начали тянуть, пытаясь двинуть Оливера к воде, а другая группа людей подталкивала животное сзади. Прогресс был медленным, но стабильным. Каждый сантиметр давался с трудом. Люди тянули изо всех сил, подбадривая друг друга криками и возгласами. Оливер, казалось, понимал, что происходит, и старался помогать людям, уверенно двигая своим хвостом и плавниками. В какой-то момент показалось, что Оливер перестал дышать. Наступила гнетущая тишина, прерываемая лишь шумом волн. Ветеринар бросился проверять жизненные показатели, и все с облегчением выдохнули, когда он подтвердил, что касатка все еще жива. Постепенно морская вода начала достигать тела Оливера. Это придало всем спасателям новые силы и энергию. Люди удвоили свои усилия, понимая, что они уже близки к своей цели. Наконец, Оливер оказался в воде достаточно глубоко, чтобы начать двигаться самостоятельно. Момент, когда он, наконец, смог самостоятельно поплыть, энергично двигая плавниками, вызвал бурю эмоций у всех присутствующих. Люди плакали, обнимались и аплодировали. Однако Оливер не сразу уплыл в открытый океан, удивив всех собравшихся своим поведением. Он сделал несколько кругов недалеко от берега, словно привыкая к воде после долгого пребывания на суше. Все затаили дыхание, надеясь, что он сможет вернуться обратно в океан. И вот, к всеобщей радости, Оливер начал уверенно плыть от берега. Он несколько раз выныривал из воды, показывая свою силу и жизненную энергию. Это выглядело как прощальный жест благодарности своим спасителям. Люди на берегу долго не расходились, наблюдая, как Оливер исчезает в океанских просторах. Многие плакали от радости и облегчения.
Это было поистине удивительное проявление человеческой доброты и силы единства. История спасения Оливера быстро облетела весь мир. Она стала символом того, чего можно достичь, когда люди объединяются во имя общей цели. Это событие также привлекло внимание к важности сохранения морских экосистем и защиты морских млекопитающих. История спасения Оливера еще раз показала, насколько удивительны и умны касатки, и как важно защищать их и их среду обитания.